девчонки, просто класс! Мы девчонки, девчонки просто, класс. просто класс! Любим Бога, мы все класс! Ты никогда, пожалуйста, На белый свет не жалуйся, Но переполнен тайнами Необычайными! Молодцы! Торжественное закрытие лагеря готовы торжественная церемония закрытия. Начинаем. Это уже седьмой год подряд. Мы стараемся каждое лето, чтобы дети обязательно выехали на природу, чтобы больше детей узнало о служении Royal Ranger. Вообще программа рассчитана так, что мы занимаемся и с девочками, и с пацанами. Вот. И в ночных играх наравне девочки не уступают пацанам вперед и даже когда мы устраиваем экстремальные игры там это значит натягиваем веревки над землей высоко со страховочками в этих системах страховочных девчата у нас всегда первые сколько будет служение Royal Rangers в нашем городе сколько мы будем делать и трудиться потому что очень много детей которые нуждаются нуждаются в том чтобы их поддержали старшие пацаны старшие мужчины командиры нуждаются окунуться в такую систему воспитания в которой нету рядом мамы и приходится учиться принимать правильное решение в жизни без этих лагерей нельзя их нельзя отменять каждый год который мы делаем лагерь он нам дается все тяжелее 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 мы начинали у нас было где-то около 15 18 партнеров где-то вот так вот было первые года сейчас буквально там несколько там 3-4 партнера которые стабильные но которые всегда помогают нам на лагеря и я очень благодарен за то, что есть э, люди, их немного. Ну, хочу сказать особенно за одного человека, который просто даже не знаю, почему он так делает. Но всегда, когда нам плохо и тяжело, мы обращаемся к нему. Мы сначала стараемся сами что-то сделать до конца. И когда мы видим, что уже у нас ничего не получается, мы приходим э, к Станиславу Семеновичу Березкину просто. просим, ну вот так, ми не змогли, допоміть. І що ні разу ми не отримали. Коли я дізнався про те, що буде такий табір, ми звернулися до нашого керівника, до депутата Верховної Ради Березкіна, і він ну, неодноразово допомагав в, принципі, в різних ситуаціях. І, на жаль, в наш час ну, дуже мало зараз приділяється уваги дітям, і, зокрема, у такому вихованню на вулиці, на природі, відчути оце відчуття природні грухів, природних фібрів, такі, які навколо нас є, якими дихає ця природа. І дуже добре, що ви тут всі є. І я маю за честь передати вам ті подарунки, які вам зробив Станіслав Семенович. Бойко Геннадій! Вапіки, слоники живуть, а ніде до небо достають, не піднімає хвостики. Миронюк Валентин. Вапіки, слоники живуть, а ніде до небо достають, не піднімає хвостики. que é, é.